Ой, девочки, что-то так холодно стало сегодня. Давайте раздуем камин. Ура, ура, давайте скорее раздуем камин. Да, давайте. Смотрите, тут уже все приготовлено. Нужна только ваша помощь. Давайте, вы мне поможете затопить камин и будем сидеть в тепле. Да? Хорошо. Сначала нужно накидать бумажек. Макар, бумажку. а почему тут здесь такие дырки? Все, накидали бумажек. Дырочки. А дырочки для того, чтобы туда зола осыпалась лишняя. Так, теперь нам нужны не ветки, а щепочки. Щепки. Давайте положим щепочки в камин. Надо укладывать. Да, правильно, Соня. Вот так. Укладываем щепочки в камин. Вот эти Всё. щепочки. О, да, Соня еще щепок нашла. Давай. Держи. Все, Васенька наша уложила щепочки в камин. А теперь нужно положить дровишки. Дровишки только такие, чтобы разгорелись. Нет, Соня, это слишком большая. Смотри, вот такие дровишечки. Сосновые. Лишки. Берем и кладем туда дровишки. Вот. Да. Я нашла вот это. С такими дровишками быстро... Не. Вы накидываете. Нужно вот так вот. Раз. Ну что, девочки, кажется, камин мы заложили. Давайте будем его поджигать. Сейчас я достану бумажки. Все, вот так достали бумажки. Так. Где зажигалочка? А, вот она и зажигалка. Ну что, готовы? Камин поджигать? Да. Да. Отжигаем. Все, а теперь закрываем дверку. Закрывай. Иначе не разгорится. Все. Теперь давайте подождем, когда он разгорится. Скоро будет тепло. Смотрите, девочки, потихонечку разгорается. Уже дровишки начинают коптиться, а скоро и загорятся. Нужно, чтобы бумажечки под дровами загорелись, и тогда загорятся дрова. Василиночка закрывает ручкой камеру. Все, смотрите, дрова загорелись. Сейчас разгорится, и можно будет кидать другие дрова.